службы, заряды э -э все суточные у нас что касается нового года с 31 на 1 число у нас будет э весь город полностью перекрыт патрульной службой будет выделен уазик который будет постоянно находиться на центральной площади и вдруг каких-то массовых беспорядков также организовано общественного порядка на бк с там будет постоянно дежурить два человека э -э период времени с 31 по 1 число э, дежурная часть э, будет работать в своем обычном режиме, за исключением того, то, что будет еще она более усиленная. С, э, с, 1 на 2 число также сама будут заступать наряды, которые будут нести службу с 19.00 и до 4 часов утра. То есть будут патрулировать город. В праздничный день будет нести служба с э, 21.00 так само и до пока не разойдутся последний человек с площадью. Также организована у нас охрана елочки, которая стоит на центральной площади. Она будет охраняться до того момента, пока не будет с нее сняты гирлянды и будет не демонтирована. Ну, в принципе, вкратце. А патрулирование по городам? Патрулирование по городам будет осуществляться каждый день, ну, с праздничным Время день. не называем, нет. Круглосуточно. Круглосуточно. Патрулироваться будет, дневные наряды будут, ну, более усиленные наряды будут на вечернее время.